Сегодня мы собрали финалистов испытания «Скажи свое слово простыль», чтобы вручить им денежные гранты. Я уверен, что ребята не прекратят генерировать свои свежие идеи и по окончанию проекта. Почему она попала в топ? Очень свежая. Всем, наверное, понравилось. Думаю, людям сподобалось это необычное явление, они все про это знают и, наверное, захотели узнать Я считаю, что многие из моего поколения занимались этими вещами, играли, наслаждались этим. кайфовали, фанились. Но это будет интересно всем и взрослым, и детям. Это весело, интересно для любого поколения. Я думаю, это новое видение и совершенно удобное для молодежи, и не только для молодежи. Нравится просто. Тому що нарешті у людей прокидається почуття стилю, прагнення до чогось прекрасного, вони хочуть щось у собі змінити. Тому що, я думаю, це дуже класно, коли речі довкола Суть в себе больше душевности, красы, у нас и они все должны быть такими, а раза тут будут даже девочки. Я думаю, это круто, когда у девчонки написан номер на футболке, и любой парень может ей посмотреть. Ну, на что потрачу деньги, пока что не знаю. Для реализации этой идеи я собрал команду 5 человек, э, и деньги мы потратим на то, чтобы купить музыкальные инструменты. Куплю себе фотоаппарат потужнейший для того, чтобы и больше качественные фризлайт малютки. Собираюсь строить вечеринку для друзей, с которыми, собственно, придумывали идеи тест. Я думаю, можно собрать всех своих друзей и устроить такой небольшой праздник для души, для себя. Обязательно сделаем рюкзак. Будем заказывать на фабрике, сейчас очень много у нас возможностей для того, частные фирмы. которые Отощут. обязательно разместим на сайте для того чтобы все видели И если захотели можно начать какие-нибудь заказы ну, можно сделать что-то подобное ну, меньше трошки ну, так, я думаю что сделать стилісти волонтери. Мені якби не вистачить тих п'яти тисяч, аби заплатити усім людям, котрі прийдуть там зі своїм знанням, зі своїм досвідом, зі своїми якимись творіннями, да, аби це дарувати іншим людям. Всі кошти підуть ну, на якісь організаційні моменти. Цієї суми вистачить для того, щоб розробити повністю дизайн, зробити лекала і виготовити декілька примірничків. Але фактично це буде штук п'ять не більше. Але якщо ця ідея комусь подобається, хтось її помітить і захоче інвестувати в неї, то фактично. уже все будет для того, чтобы больше масштабно это выготовлять. На что мы, власне, сподіваємося? Как бы точно я пока не решил, но думаю, я или на учебу их потрачу, у меня просто в следующем году поступать надо будет, или куплю себе хороший ноутбук.